Когда весной отменили эти поезда, сумчане уже собирали подписи в интернете. Эту акцию организовывал Денис Толстун, и люди подписывались, но на это никто не обратил внимания. Ситуация была еще более-менее приемлемой, когда ходил 63-64 поезд ночной, но с 1 декабря его отменили. И Теперь у нас два поезда, которые ходят в одно и то же время в 4.30 и в 6 утра и назад тоже в 14.15 и в 15.24. И для большинства людей это просто стало абсолютно критичным, и поэтому очень многие люди поддерживают наш сбор подписей. Очень многие люди вызвались собирать подписи, уже люди начали сдавать подписные листы и собирают подписи именно у людей, ну, для которых это является проблемой актуальной. И, собственно, какое количество они соберут, будет известно 21 января. Когда...